Всем привет! Вы на канале Сельхозпеределкин и сегодня мы с вами находимся немножко не в обычном месте для канала. Мы находимся в городе Кировоград, сейчас он Крапивницкий, на территории мощностей производителя сельхозтехники Рем Синтез. Сейчас мы начнем наше видео с небольшой экскурсии по мощностям завода изготовителя техники и нам поможет в экскурсии Виталий, начальник отдела сбыта данного предприятия. Здравствуйте! Ну что ж, давайте, видите, пойдем к своим достопримечательностям, куда мы пойдем сразу. Да, мы можем пройти, в принципе, у нас есть полностью производство свои участки на все там виды запчастей. То есть есть прессовый участок, можно сюда заглянуть. тут. Это он и есть, да? Да, да, да. Здесь пресса, у нас есть два пресса гидравлических. Один 60-тонный, один послабее. Ну, в принципе, нам этого достаточно. Ну, для для наших мощностей, мощностей этого достаточно. Да. Да. Значит, здесь можно э, совершается гибко э, листового металла. Так. То есть. В частности, в основном это, конечно, самые большие, то есть это, это панели на зернотуковый бак. Mm. Это самое большое. Это ну, самое ну, да по сути, это то, что вам нужно. Как -то. Да, да, да. да. То, да. То, ну что что с программным обеспечением, то есть он точно он выдержит отлично углы гиба, размеры, размеры да, все это намного упрощает работу по сравнению, И допустим, э -э допустим строить. по сравнению с старым станком ручным. Вот, вот, это, ну, вот, вот это это тот, который, допустим, советских времен. Да, да, ну да. Ну, мы бывает его там тоже используем, там, но, конечно, основная нагрузка ложится на э, уже да, на да, новое да, оборудование да. совершенно, Понял. на такое, на, на современное. Есть у нас также два станкоплазми нарезки. В принципе, пока для наших мощностей и нашего, э, скажем так, выпуска продукции для количества, то, которое мы выпускаем, нам хватает. Хотя, конечно, есть в планах и приобретения более более новых станков либо либо уже может быть лазер нарезки но это уже скажем план, ну, это, это, развитие, да. это развитие это да, следующий это, шаг да то есть ну, ребята здесь с листового металла вырезают разные, разные да, конфигурации запчастей также есть у нас новый э, тоже цех э, токарный цех э, тут станки с программным обеспечением есть обрабатывающий центр так, попросту говоря, можно сказать, это больше как фрезерный станок, угу. тоже с ЧПУ. То есть полностью автоматически программа. То есть оператор задает программу, уже заранее прописанную. Ставит, Может, ставит приспособление, да, ставит э, приспособление в заготовку, либо... Ну, сырье, скажем так. Ну, и уже, да, да. А и делать? уже идет обработка, то есть идет уже... Ну я как вижу это. Там готовая, готовая продукция. Вот она, да. Это обработанный, да, корпус высевающего аппарата, селки, пропашную УПС. Uh -huh. Тоже мы их делаем. То есть, ну, такое вот токарные станки тоже. Ребята работают, тоже они с ну, обеспечением. Новые, новые, да, да, да. Видно, что развитие идет. То есть точность намного выше, чем на станках старых, советских, mm -hmm. хотя мы их тоже используем, у нас цех есть, мы его так называем у себя ретро-цех. Ретро? -цех. A -a -a. ретро. <laughs> да, там... Корни, корни не забывай. Да, там есть станки советские, но, опять же, если следить и за этим оборудованием, и нормально вовремя его ремонтировать и содержать в порядке, то оно тоже работает хорошо и Здесь у нас сборочный цех пропашной группы. Здесь собираются караены, наши культиваторы пропашные. И также селка УПС пропашная. У нас тоже она отличается от других производителей отечественных. Тут тоже есть конструктивные изменения. Решение, да? да, да, которые, опять же, мы очень часто пользуемся советами именно фермеров, потребителей, то э, мы, о, ну, очень много информации собирают менеджеры по продажам. Бывают даже такие моменты, когда он звонит и не просит, и, ну, человека, скажем так, не пытается ему продать, а так. пытается узнать, как техника, что бы вы хотели видеть, какие изменения вы хотели бы. Что э, да, какие-то какие особенности может быть. И вот по отзывам последних годов, вот мы сделали такую модернизацию, мы uh -huh. селку UPS пропашную с краев селки колеса перенесли в середину между секциями да но это, да это еще немного она не засобрана там есть более собранные, Нет, можем ну, увидеть приводные колеса в серединку? они просто. в середине да для того чтобы не было значит не было э, если колеса по краям расположены опять же э, на неровных э, полях да, да на неровных высота? полях могли что быть просевы потому как колесо зависало в воздухе было плохое соприкосновение почва и ну и второй момент это э, притаптывались на стыках э, редки были неравномерно да, неравномерные сходы на стыковых ряда. да потому как колесо когда идет селка назад крайняя секция идет по следу опорного колеса да то есть мы этот момент ушли перенесли О, ну в принципе ну, в, в другом есть ну, особенности ну как бы у, у, у ПС к, тоже, да ее знают тоже. как бы да ну что ж в принципе, курсия, я думаю, удалась. Давайте теперь пройдем непосредственно к виновнице, так сказать, этого нашего встречи, это. да, к Сич 4.2. Сейчас пройдем и, и да, продолжим идем и видео идем, дальше. Идем. И сейчас Виталий нам покажет и расскажет некие особенности и доработки, какие были внедрены уже после первого прототипа. Хорошо. Значит, особенно эта селка была нам изобретена год назад. Мы ее придумали для посева по нулевой технологии. Также этой селкой можно сеять и по традиционной технологии. Значит, может агрегатироваться тракторами от 130 лошадиных сил. Значит, может быть еще с транспортным устройством для удобного перемещения по дорогам общего назначения. Значит, ну То есть трактор минималка 130 нужно. Э, да. Желательно 130. В принципе, мы пробовали 110, работает, но тяжело. Да. Если, если 130, то, смотри... то это уже... Равен, это наверняка. Что? Это наверняка 1221 МТЗ или любой другой импортный аналог, любой братор. Вот да, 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 да. Без проблем. Лучше так. То есть так как, э, рекомендуем больше так. Как вы говорили ранее, у вас был один а, ряд. Значит, туристов, да. да? На, на, на выставке, когда мы первый раз представили здесь у нас Кироварния Агара X по 2016, э, первый образец был были э, турбодиски, были в один ряд. То угу. есть после серии испытаний осенних мы, мы просто увидели, что не работает, да, селка немного не функции, да, да, да. она неплохо перебивала пожарные остатки, и мы сделали, значит, вынесли, в шахматном порядке расположили эти турбодиски, угу. сделали дополнительный кронштейн, трубу для крепления уже непосредственно этих турбодисков, мы таким образом разместили их в шахматном порядке. И испытания показали, что ну, то есть забиваться по... на перестал. Перестала. То есть по численности дисков было одинаково. Да, просто да. они, стояли они просто линии. стояли на одной линии, Боже. совершенно верно. Ну, так же, оси. как вы говорили за кадром, вы упростили для людей тех, кто хотят по традиционке да. сеять. Ну, по традиционке все да. является универсальной. Угу. Значит, кто, допустим, может быть там попробует по нулевой обработке поработать, может получится, не получится, но ну, всякое У может условия быть. Условия Могут быть условия разные, поля разные, то есть, ну и так далее. То есть кли климатически условия как минимум могут быть отличаться из года в год поэтому для того чтобы перейти на традиционную технологию посева снимается кронштейн вместе с передним рядом угу. в принципе Полоси, да полностью в принципе это происходит быстро но ну, второй ряд уже немножко скажем так подольше нужно, ну, Отдель, нужно отдельно один болт тру... да, можно ставить на раме угу. в принципе угу. а открутить вот этот вот болт просто вытащить ну, труда в сборе да его просто снять не так уж и сложно и можно сеть, как обычной зерновой селкой по традиционной технологии без проблем uh -huh. то есть что э можно э сказать у... по высевающим можем открыть Вы... его, С... да открыть. конечно вот это да это редуктор это а это редуктор, наш. да это это редуктора значит здесь передаточные отношения ну он такого типа как на селках с УПМ, УПС, а, то есть, все бочная система, да, 30, Надежная и просто, да 3, говоря. 3, 3, 3 звездочки, 5 звездочек, uh -huh, то есть, uh -huh. достаточно, по-моему, если не ошибаюсь, 18 передаточных отношений, uh -huh. то есть, это позволяет более, Закрыл, да. это позволяет э, иметь широкий диапазон для, высева удобрений и угу. э, непосредственно ну, и культур, надежность там. уже достаточно, как бы оно же проверено. конечно там ну, все проверено. просто, там все очень просто, и просто и все. легко настраиваемо, да? да ну получается это же зерновая часть, да это э, и зерновая и туковая, то есть и один, ту... один а, для ту... туковой а, системы, один... Один... один привод идет а, на зерновую, все, на зерновую все, есть. понял высевающий аппарат э, скрывать не будем, он созежный, он простой, его все знают и, э, и это тоже мы относим к плюсам, почему? потому что во-первых он долговечный, то есть, mm -hmm. кто использует селку СЗ, да, она может быть и старая, но высевающий аппарат там достаточно э, надежный, хороший, да. надежный, он ходами ходит, люди его там меняют, в принципе, фермера там раз там 10 лет его меняют. Ну, смотря какая наработка. Ну, да, конечно, да, аппарат. да. Э, значит, э, металлокерамическая Катушка позволяет долго служить. В принципе, не страшны, там не мелкие какие-то, может быть, там Были, мусоринки, открыться. да, там какие-то камешки попадаются, бывают по в удобрения. То есть оно не страшно. То есть он выгод... Это, этим он в первую очередь выгодно отличается от, от э, пластмассовых, то есть современных уже, скажем uh -huh. так, там, импортных аналогов. То есть да, эти производители используют пластик. Мы как бы приверженцы лучше, пускай будет металлокерамика, мы считаем, что композитный материал он более надежный. Да. Ну и плюс ко всему, если с годами выйдет из строя, всегда можно приобрести. Высевающий аппарат, э, ну как бы не только у нас это не, но ну, можно его приобрести. А ну, если, если оно так все работает, Да, единственное, э, что у него больше больше катушечек, то есть угу. чем в традиционном СЗ, ну это не проблема. Пошел, угу. давайте, я думаю, в принципе, к заду подойдем. Там, сзади, да. Не э, значит, колеса. еще такой особенностью э, считаем, мы используем, э, значит, рабочие органы, а именно турбодиски, так. диски сошника э, испанской фирмы Белота. То есть это оригинально. Это оригинальные, белотовские, да, mm. э, диски. Пружины усилены, то есть, опять же, а когда мы думали над конструкцией, когда мы ее, скажем так, вот изобретали... Прототип первый. Да, дыр. да, когда вот мы подходили к этой всей конструкции, значит, понятно, мы отталкивались, в первую очередь, от аналогов, подобного рода селок, то есть... И вот, которые to были уже созданы. Да, да, да которые да, пользуются то успехом, это Green Place тот же самый. Тот же самый там, и джандир, и остальные селки и подобного. Ну, все плана. знаменитые да. бренды, которые уже есть. В принципе, пружину старались мощнее поставить для того, чтобы еще больше было да, давление. давление. сошник точно так же пружина, там можно регулировать давление, можно ее послабить, ослабить давление, можно увеличить Соль, давление. Поля, да? Да. после чего поле, влажность поля. Совершенно, Совершенно. Ну, это Совершенно верно. Хорошо, Совершенно. Конечно. Это хорошо. Это хорошо. Чем больше регулировок, тем лучше да. с одной стороны, тем более для селки. Да. Значит, сзади у нас, а есть просто. Есть. Сзади. Сзади, значит, прикатывающие. прикатывающие катки у нас. Они, они... опорные, является, да, копирующие, получается, чтобы глубину... Они копирующие, но они, они лучше, с помощью прикатывающих колес, лучше держать глубину, глубину. заделки. Ну, чтобы это в первую стабильнее очередь. Стабильнее. Да. Ну, ну при... я думаю, это при... мы посмотрим уже ну, ну, сегодня и прикатка же. экономит, скажем, последующие использования по катков каких-то там еще Не, Я думаю, может. мы сегодня это даже увидим же, как да. они глубину выдерживают да, на да, да. полевых условиях. Оснащена чистиком, это немаловажно, потому uh -huh. что... Налипание. Да, бандаж пустотелый, то есть на него... В принципе, ну, он такой не мягкий. Того, да, он не ну мягкий, такой. но он из-за того, что он просто такого не широкий, скажем так, угу. он нельзя так на него, как на давление э, Да, такое. да. Но он пустотелый. Внутри это пустотелый бандаж. Угу. Значит, э, но все равно оснащена чистиком, чистиком. На подшипниках же. Да, же. чистик там, когда поедем уже непосредственно в хозяйство, видите, он работает исключительно. То есть, а высота, высота, еще высота, на подшипниках. конечно. Высота, глубина вот эта же да, регулируется? Да, так, да вот, это, вот этими. Это, это да, глубина. То есть она регулируется. Можем видеть на табличечку такую для удобства плеч, чтобы не листал трактористом книжку 3 часа. А, вот Он пожалуйста, может, да, туда можно есть. посмотреть, то есть. Для справки. Номер, номер отвора, вот, пожалуйста. Угу. И, И глубина. глубина. Ну, удобно, конечно. Удобно. Хотя бы теоретическая часть. Там уже говорится, у кого какой грунт. Да, это да. уже дело десятое. Но тем не менее, хоть чуть-чуть есть для справочки. Не, ну красивая, конечно. Красивая, тут ничего не скажешь. И принципе, производство у вас видно, что вы же сами делаете. Да. Это Значит, в так в остальном, допустим, он Большая часть запчастей, они, скажем так, изышные. Угу. Поэтому, в принципе, можно проблем, проблем там. по приобретению, там что-то вышло, не до строя там со временем, без проблем. Это, вот. все, это все решаемо на любых, скажем так, сельскохозяйственных там не на да, рынках, магазинах, городах, либо да. там интернет-магазинах. То есть это... не то, что там дефицитная, что и будет, и там. И только у нас, и все, да, привяз... да, все. человек привяз... А у вас там да, нету или да, еще да. что-то, или проблема. Есть, проблем. ну, ну, конечно, эксклюзивные запчасти, которые можно будет произвести только у нас, но это не расходники однозначно. То есть не это... те, что, допустим, вылетают вылетает там, за год, за два, или за три. Ну, я же говорю, тут в принципе все, все просто, все доступно. В первую очередь э, мы ориентировались на, на, на сегмент рынка в фермера там, до 1000 гектаров, в принципе, mm -hmm. потому что как бы, захвата. Свыше, да, уже, да, свыше уже интереснее успеешь, побольше. Физически, физически да, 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 не, да. успеешь. Поэтому... Нормально. Ну и мощность что, трактора что же? Мощность трактора, да. Я же еще раз повторюсь. Можно пробовать соты. Ну, можно 10-25 угу. пробовать, но опять же в зависимости от, от грунта, от там от условий, да. Ну, чисто теоретически, работать. это я сейчас предполагаю, так, со своей точки зрения. Если без турбодисков, то я думаю, 82-й должен даже. Ну, 82 может пойти, но 890. Не, по Не, по обработке. 890 второй, ну, 100%, это лучше. Его. Это 100%. Ну, а 82 так, по обработке. 82-й будет маленькие фермера, будем откровенно их брать и не будет. Ну, маленькие, там до 150 гектаров. Ну, ну Как бы, вы знаете, есть у нас потенциальные клиенты, вот на следующий день. Да? Да, которых там в районе 200 гектаров, в принципе, а, ну... принципе интересуются серьезно. Поэтому... Тут, так, ну, она же тоже как бы, техника еще такая, регион... на вырост, как говорится, да, на да. развитие. Да. Ну и плюс еще регион зависит. То есть ну, люди, да. у, которые, у которых хоть и мало земли, но регион их не диктует им такие условия, что они должны работать по нулю, и, естественно, да. они будут влаживать деньги. Чтобы в работать по нулю? Ну, будем честными, импортные аналоги БУ 90-х годов, селки, тот же самый Примплейс, это, это, это даже дороже. Это даже дороже. И, и БУ есть БУ? надо да, поддерживать своего производителя, да, и мы и на это тоже надеемся, сколько что можно фермера уже фермера поддержат, тем более же цена относительно цена, э, не и невысокое соотношение, да, то есть мы исходили из, из этих моментов, что должно быть интересно всем, и нам, и, и фермерам. Ну да, вы будете реализовывать, мы будем все эти радоваться. Вот да. она все, и всем выгоде. Также и маркираж, да, естественно. Да, этот, маркерная система оснащается. Просто здесь не ну, вижу, да, что они не установлены. Висит. Это да, это селка, которая на складе, так сказать, ну, ну, да. они укладываются. Ну, с селка, когда ну, уезжают, уже непосредственно хозяйство. Ну что ж, в принципе, поверхностный обзорчик, я думаю, сделали. Сейчас... Продвинемся на поле, я думаю, да, же, чтобы да, провести испытания, да, посмотреть, да. как она заделает семена к вашему клиенту, который да, взял вот ее осенью, да, получается? Он ее, осень он ее осенью прошел, взял, да. да, осенью мы проводили испытания, он сеял там немного, небольшие, потому что все-таки ждал результата посева. Мы результат. их увидим там тоже, покажем, сходы, да? конечно, мы покажем сходы обязательно, как это... И все. Ну и сейчас по весне он не больше сеет без турбодиска, как, да, как обычно. Да, как обычный. Да, ну и естественно мы там посмотрим, там есть поле после проса. Мы там посмотрим, как она работает из турбодиска. Именно да. по прямому своему назначению. Понял. Ну что ж, в принципе, как и сказал уже, все поверхностно все сказано. По болтикам ее разбирать не смысла. Пусть она лучше работает. Предлагаю продвинуться уже непосредственно на тестовое поле, где мы сейчас и увидим, как она заделывает семена и как она работает у людей. В общем. Вот мы и добрались, собственно, до тестового поля, которое обещалось в первой части видео, где мы обозревали саму конструкцию сеялки. На данный момент сеялка зацеплена СИЧ-4.2, естественно, за трактором Т-150. Сделали парочку пробных заездов, полтора круга, получается, проехали. Но она пока что без зерна. Поле у нас после проса, получается, да, вы говорите, ну, она да, необработанное было, фигня. То есть убрали урожай и все, и на этом все закончилось. Вот, собственно, для этого люди и берут такие селки, чтобы экономить на первой обработке полей. То есть, чтобы ни лущильниками не, не ездить, ни дискаторами и прочим, чтобы года позволяла и делать. Ну, в принципе, ну хорошо получается. Даже как будто это залущевано получается. Но, тем не менее, это же севалка сделала. Поэтому такое, такое вложение у нас получилось. Сейчас мы сделаем паузу, подождем, пока подвезут зерно, чтобы далее проверим, уже пороемся с линейкой, примерно мы увидим, как же сложится зерно в саму вот эту яму, насколько прикатывается, как хорошо и прочее. Так-то хорошо она пустая едет. Ну, а чтобы показать все тонкости, мы сейчас... А, а как раз. Все нюансы, Синял. которые касаются данной темы, Чем мы здесь собрались вообще, не просто жрать. Пока мы ждем загрузку семян и, собственно, пока сами семена приедут, нас привели на тот участок, где проводились осенние испытания. И такой тестовый, хотя тут площадь, да, где-то несколько гектаров, наверное, посеяно примерно. Ну, тест там тоже. Но, тем не менее, сейчас вот попытаемся показать вам и всходы от этой селки. То есть ямки вы видите однообразные, те, что и сейчас, увидите дальше в видео. Но, тем не менее... Как бы всходы есть, нам нужны всходы, верно? И в принципе по дружности тоже как бы вот нормальные причем, рядочки. Идут. Причем это самое первое испытание, то есть первое, да? Да, самое первое, потому что потом был еще ряд модернизация Совершенно. да да потому что были там у нас я же еще говорил уже что были некоторые нюансы по осени мы устраняли. Да, мы устраняли да поэтому это самое самое первое ну, прототип грубо говоря. да испытание да. прототипа не но ну, тем не менее всходы 6 ну и сам хозяин как бы даже просто так бы он не пригласил да. сюда и вас и нас сказал бы идите вы со своей силой да. ну, так все устраивает техника действительно нормальная она модернизируется не стоит на месте вот ну да, сейчас уже ну, данная конструкция, которая ну, сейчас уже есть, угу. то, конечно, э, есть и, еще, да, еще более равномерные всходы э, однозначно будут, потому что ну, ну, сделали. Все, да. все всегда начинается да. с чего-то и заканчивается да. уже более совершенными технологиями. Сейчас уже еще больше держится равномерная глубина и качество, качество посева. Сейчас получше, да. Ну, добились этого. Ну, собственно, Мы собственно методом да, как, как, раз, в принципе, мы хорошо приехали как раз и на тестовый кусочек, что есть людям, что показать. Ну, а сейчас пока что делаем паузу, все равно сейчас приедут, пока загрузятся, и уже продолжим свежие посевы рассматривать, весенние, которые сделаются по сырому грунту. Идем, будем сейчас искать семена. Семена заделки вроде бы, как должна быть

просто нашу видно было где ж семечка и зерно опа во вот оно так ну даже если прихлопать ну сантиметров 5 сто процентов весь то есть глубина додерживается даже несмотря на то что поле не было естественно обработано ну, селку, когда полностью тоже вес то, больше и давление то, жду, то, да то, еще и можно настроить пружины и давление просто усилить не а... ну тем не менее лежит лежит то есть глубже его тоже особо пихать нечего по сути, я думаю, нужно отпускать людей. Вроде бы мы все сказали то, что хотели. Да. Пока. Спасибо Ремсинтезу за приглашение гостей. Спасибо, в гости. спасибо будем вам за приглашение. Приезжайте. Приезжайте. Будете приглашать будем приезжать. Приезжайте. Все, друзья, и вам спасибо за просмотр. Смотрите, кто заинтересуется, пожалуйста, контакты будут все доступны в описании под видео этой ссылки. То есть все, что мы предоставят, мы обязательно разместим под видео. Думаю, вы уже поняли, если у вас были закрытые вопросы по ней какие-то, да, непонятные, я думаю, мы ответим на некие вопросы. То есть реально люди работают, да, были нюансы, но они их модернизируют, исправляют прямо вот у хозяева, кто купил ее, прям чуть ли не на поле. То есть, если реально какой-то недочет, где-то что-то. Модернизация, все это делается.